Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную и теплую поддержку, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Между вами тишина. Что будет дальше и как вы из этой тишины будете выходить? Загадайте на того, с кем вы сейчас не общаетесь. И давайте вместе посмотрим, что же произошло и как вы из этого будете выходить. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Высшие силы будут моими руками, скроем то, что сейчас не скрыто. Тогда вы будете узнать. Господи, здесь мужчина с подбитым сердцем вышел, он свое сердце показал, ну надо же. Ой, сколько у него претензий к вам, боже мой, тут прям целая волна на вас претензий катится. А вы оба гордые, ох, похожи друг на друга. Вот характеры у вас у обоих похожи, гордость, гордыня. И каждый из вас знает себе цену, так хочется сказать. Смотрите, вы как вроде и похожи, и не похожи. А в некоторых чертах вы прям как друг друга отзеркаливаете. Ну, давайте я начну, наверное, с мужчины, да. Здесь мужчина, он весь такой худенький, как палочка показан. Ему очень-очень плохо. Мужчина молчанку с вами переносит просто как трагедия, да, вот что-то фатальное происходит, драматичные события. Он то ли аппетит потерял, то ли он, в принципе, ничего не хочет, да, вот прям тошнит его по жизни, да, потому что вас рядом нет, потому что так вкусно, как вы, его никто не накормит, либо он не может смотреть на еду, потому что ему незачем кушать, да, незачем жить, потому что любимая молчит, потому что с любимой мы расстались. Он показывает свое сердце, и сердце ранено. Видите, дырка в сердце? Вот оно, его сердце, и дырка здесь в сердце. И он такой, блин, она разбила мне сердце. Ай-яй-яй, я такой несчастный, я вот жертва любви. И что мне делать? Я горемыка, да, в таком ключе. Вот это его претензии к вам. Он в разрыве, в молчании винит именно вас. Он прям утверждает, что это все произошло именно из-за вас. Что вы такая коварная женщина, разбили мальчику сердце, да, мужчинки разбили сердце, обманули его, обманули, понимаете, он же так любил, а вы его обманули, бросили его. И вот он такой вот одинокий, голодный, несчастный мужчина, да, в драматичном периоде жизни. Жалуется, девочки, он постоянно на вас кому-то жалуется. И, кстати, видите, вот эти луны показаны. Это его тоска. Тоска, он дни считает, он высчитывает, либо там зачеркивает в календарике дни, сколько вы не общались. Да, момент трагедии обвел, там, я не знаю, красненьким, и дальше вот он не вычеркивает, сколько дней он без вас находится. Очень много претензий, очень много обвинений. Себя же этот доблестный товарищ ни в чем не винит. Он говорит, я жертва, да, со мной плохо поступили, я жертва обстоятельств, я жертва любви, мне разбили сердце, и вообще я сиротинушка несчастная. Вот эту волну претензий он гонит в вашу сторону. Вы же себя позиционируете совершенно по-другому. Вы себя позиционируете сильной и смелой женщиной, самостоятельной и независимой. Вы боролись тут либо за свои права, либо вы какую-то обиду не смогли ему простить. Мне почему-то кажется, что этот мужчина в свое время действительно испытывал ваше терпение на прочность. То, в чем он обвиняет вас, скорее всего, это его были умышленные действия, но только он, как знаете, в своем глазу и бревна не видит, а в другом и соринку, да, соринка глаз режет. Вот, он вас обвиняет именно в том, что делал сам. Вы как-то более спокойно относитесь к тому, что между вами тишина, вы понимаете, что это все, как сказать,
в педагогических целях, да, вы его так проучиваете. И я больше чем уверена, в этой отсыпке именно это была ваша инициатива уйти в эту тишину. Вы просто перестали с ним общаться. Вы его могли блокануть, вы могли просто игнорировать от него там звонки, сообщения, вы могли не открыть ему дверь, когда он к вам приехал, вы могли сделать такой вид, такое холодное, непроницаемое лицо, как будто бы он для вас невидимкой стал, да, что вы его и не слышите, и не видите, и не замечаете. И все это в этих педагогических целях. То есть вы решили его проучить. Себе вы цену точно знаете. Вы знаете, что вы одна никогда не останетесь. Тем более я вижу, что явно у кого-то из вас есть поклонник. Вот он, видите, готов всего себя вам подарить. Но вы его пока не подпускаете к себе просто на расстоянии. Вы чувствуете, что вы нравитесь этому мужчине, но вы его к себе не подпускаете, потому что все-таки этот у вас перед глазами. Также вы хотите, чтобы к вам относились не только с любовью и нежностью, но и прежде всего с уважением, чтобы вас уважали. Вы не будете в отношениях с тем, кто вас не уважает, кто не ценит, не считается с вами. Для вас это прям очень обидно и болезненно. Вот, вы такая, я не пропаду, да, я сильная, смелая женщина, ни от кого не завишу. Я все могу сама. Зачем мне такой вот дрыщ нужен, да, чтобы он с меня веревки вил, чтобы он себе позволял какие-то непозволительные вещи. Нет, я его проучу. Вот, вы молодец, вы молодец. Этот урок этот мужчина запомнит на всю жизнь, я вам серьезно говорю. Никогда не забудет, будет бояться таких моментов, очень. Вы спокойно относитесь к молчанию, а он весь, вон, видите, исхудал и издергался. Он там денечки всегда вычеркивает, луны считает, сколько же лун он без вас. Но и жалуется, истерит и жалуется. Кому жалуется? Друзьям, наверное, жалуются, либо родне жалуются. Вот кому-то он на вас точно жалуется. Вас во всем обвиняет. А вы же молчите. Вы молчите, вы спокойно на ногах переносите эту ситуацию. Вы даже не хотите это с подружками обсуждать. То есть для вас это нечто, что, опять же, не критично, не трагично. То, что просто нужно пережить. Что вы сердцем чувствуете, что с этим мужчиной у вас еще будет продолжение, еще будет там второй сезон, либо новая серия, вы это чувствуете, вы это понимаете. Вы изначально это чувствовали, когда только с ним познакомились, что вы с этим мужчиной не просто так встретились и не просто так ваши судьбы сошлись с этим мужчиной. Вы и сами наперед знаете, даже без моих гаданий. Вот, вы спокойны, как никогда. Мужчина это видит, либо ему кто-то об этом говорит, и он прям беситься начинает. Сам себя начинает накручивать. Она спокойная, значит, она меня не любила, значит, она мной пользовалась. Только я не могу понять, чем мы могли тут пользоваться. С этого дрыща тут особо ничего не возьмешь. Вот, и он начинает вот прям в себе это все как поджигать, это все начинает у него там гореть, бурлить, дымить, и ему еще хуже становится. Просто вот хочется сказать, что он истеричка. Вы как будто бы каменная, да, вас ничего не берет, а он истеричка. В себе неуверенная истеричка, кстати. Он тут и ревновать пытался. Тут в мыслях уже вас со всеми это поженил, да, со всеми знакомыми мужчинами ему в вашем окружении. И вот не может он до сих пор понять истинную причину, почему вы так поступили, почему вы перестали с ним общаться, почему вы его заблокировали. Но при этом он выбрал тактику поведения, вот как будто бы повторять все за вами. Вот как вы себя ведете, так и я себя буду вести. То есть вы молчите, его блокируете, и он такой, ладно, я тоже помолчу, посмотрим, кто кого. Здесь еще и момент борьбы, да, кто сильнее, кто сможет дольше продержаться, да, кто сможет дольше устоять. Но, судя по этим знакам, мужчина не сможет дольше, чем вы, вот явно не сможет. Вы можете, а он не сможет. У вас терпение, выдержка, а у него истерия. Истерия и вот этот нервный тик уже начался. Он не сможет. Вижу, девочки, что он будет вас где-то караулить, можно так сказать, чтобы застать вас врасплох, чтобы с наскоку, грубо говоря, вот прям, знаете, вот какой вопрос идет, на кого ты меня провиняла, да, как ты меня обманула, ты меня никогда не любила, вот наехать, ему захочется на вас наехать. Вот, вижу, что все-таки разговор у вас состоится, и именно мужчина вас на этот разговор своими провокациями вызовет. Вот вы ему ответите, и после этого вы начнете с ним выяснять отношения. Я так понимаю, что вы дошли до какой-то точки,
точка, которая, ну вот развитие, да, вот шло развитие ваших отношений, потом вы в какой-то точке не то чтобы остановились, вы прям там заякорились, и как будто бы в болото ваши отношения стали превращаться. И мужчина начал наглеть. Мужчина как будто бы себе прям очень много лишнего позволял, недопустимые вещи позволял. Ему казалось, что вы у него уже в кармане, что вы никуда от него не денетесь, что я мужик и я прав, я могу жить так, как я хочу, я могу творить то, что я хочу. Да? Вы долго терпели, вы его, кстати, просили, вы говорили, что вот это мне не нравится, вот это я не потерплю, вот так со мной обращаться не надо. А он все махал рукой и понимал, что вы добрая, теплая, любящая, никуда от него не денетесь. А потом вы его просто блоканули, просто перестали с ним общаться. Тем самым нанесли ему эту сердечную рану, сердечную. Смотрите, какой он у вас все-таки истеричка, да? Он целое сердце свое прикатил, еще и дырочку в нем нарисовал, что вот разбило мне сердце. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, какая плохая. Да. Как легко оказалось разбить ему сердце, да, кто бы мог подумать. И, девочки, вы, конечно, молодцы, вы все делаете правильно, но не заиграйтесь в эту игру. Вам обязательно с этим мужчиной нужно будет поговорить. Вот когда он к вам появится, проявится, вам нужно будет с ним поговорить. Знаете, в чем проблема? Он не понимает, за что вы его наказываете. Вот он готов думать о чем угодно, но только не об истинных причинах, почему вы перестали с ним общаться, почему вы его заблокировали. И если вы ему это не объясните, популярно не объясните, он никогда не поймет. То есть вы его уже проучили, вы уже его заставили ну вот, осознать, да, что вы единственная женщина в жизни, которая ему нужна, которая ему любима и с кем он хочет быть. Вы уже заставили его это осознать. Вы уже заставили его стать на путь перемен, изменения перемен, которые, ну, вот он как-то отрицал, скорее всего, либо до него не доходило. Но вы должны ему и четко рассказать, на что вы конкретно обиделись, что конкретно вам не понравилось. А лучше вы ему должны рассказать, чего вы хотите от него, чего вы ждете, вот какой мужчина вам нужен, какого мужчину вы видите рядом с собой. И еще вы должны ему сказать такую вещь, что я в тебя верю, что у тебя получится поменяться. И если тебе будет трудно, я тебе в этом помогу. То есть не только отталкивали, но и протягивали руку. Вы на самом деле хорошие люди, и вижу, что у вас чувства взаимные. Какими бы гордыми вы ни были, у вас чувства все равно взаимные, и все равно вас друг к другу тянет. И сколько бы времени ни прошло, сколько бы лет ни прошло, вас все равно будет тянуть друг к другу. Вы не затягивайте с этой молчанкой, пожалуйста. Вижу, что скоро он должен появиться. Вот прям как выпрыгнет, как из-за угла он выпрыгнет, либо в самый неожиданный момент появится. И появится именно с каким-то наездом, с какой-то претензией, что вот ты такая меня бросила, ты меня променяла. Да? Вы, главное, там дров не ломайте, а поговорите с ним. Вот то, что я вам сказала, да, объясните, за что вы на него обиделись, чего вы не хотите, а чего наоборот вы хотите. И главное, скажите, что вы ему поможете. Поможете поменяться, поможете стать другим, хорошим, добрым человеком, с кем вы готовы вместе идти по жизни. Вот это самое главное, это будет самая крутая мотивация для него. То есть вы его не отвергаете, вы готовы с ним быть, но только на ваших условиях, да? В таком ключе все должно быть. Здесь яйцо нарисовано. Яйцо — это жизнь, это продолжение жизни. Это новая жизнь, да? Новая, как страничка в ваших отношениях. Это яйцо, оно между вами. То есть ваши настоящие отношения, они еще только впереди. То, что было до этого, это была как тренировка, либо какая-то разминка. А вот настоящая любовь, настоящие отношения, они у вас впереди. Ну, я думаю, что вы уже его простили, уже как-то помягче к нему относитесь. Возможно, уже готовы с ним поговорить. Дождитесь, пока он появится, и решите этот вопрос. Тем более я вижу, что вы ментально гораздо и старше, и умнее, чем он. Вот. А он у вас такой, знаете, немножко шалтай-болтай. Но он быстро учится, либо под вашим чутким руководством он очень быстро научится. Вот эту молчанку он, конечно, очень плохо переносит. Гораздо хуже, чем вы. Вы, еще раз говорю, в себе уверены, а он в себе совершенно не уверен. Вот. Вы умеете держать свои чувства в узде, а он совершенно не умеет. И если это все не прекратится, здесь мужчина во все тяжкие может уйти. И это все может продлиться очень долго. Вот. Подумайте, что, наказывая его, вы ведь и себя в какой-то степени наказываете. Правильно? Правильно.
Вот, немножечко нужно смягчиться, девчонки. Здесь у вас встреча, она вот в каком-то скором времени состоится. Тут буквально уже осталось ждать всего ничего. Главное, его не отвергайте. Главное, с ним поговорите и договоритесь. Ну, а если вы в принципе потеряли интерес, хотя я этого не вижу на самом деле, хотя, да, я допускаю, что могут быть прям очень принципиальные девушки, которые такая, все, я сказала нет, значит нет, то, девчонки, здесь вам будет тяжело, вам придется приложить очень много усилий, чтобы этого мужчину забыть, потому что он будет вас преследовать, да, но потому что такая любовь, она не забывается с кондачка, да, нельзя вот просто взять и забыть, нельзя сердце из груди вырвать, вот, к этому вы должны быть готовы. Мои хорошие, на этом все. Спасибо вам за внимание, берегите себя, всем пока-пока.